Вот такой камин стоит 94 тысячи рублей, а мы сделали его своими руками всего за 5. Делаем короб камина из гипсокартона. Вот эти части могут быть любой формы, мы сделали их скругленными, а вы можете оставить прямоугольными. Затем штукатурим короб, выравнивая все стыки. Делаем вот такой самодельный трафарет из шпателя, наносим толстый слой штукатурки и с помощью трафарета создаем вот такой рисунок. В конце закрепляем лист керамогранита на задней стенке камина. А верхнюю часть можно закрыть либо тем же керамогранитом, либо столешницей из акрилового камня. А все материалы и пошаговый процесс создания камина смотри в хайлайте «Камин».